Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня уделим внимание 4 марта, поговорим о народных приметах, поговорим о церковном календаре, поговорим о том, что можно делать по церковному календарю, что нельзя делать по народному календарю, ну а также уделим внимание советам и рекомендациям, на которые вам стоит обратить внимание. Итак, друзья, давайте далее все более подробно. 4 марта в Православной Церкви отмечается память преподобного Льва, епископа города Катана на острове Сицилия. В этот день верующие вспоминают жизнь и святость этого святого. Однако, помимо религиозных аспектов, существовали в этот день и народные суеверия, которые связаны были с явлениями и праздниками церковного календаря. Святой Лев Катанский не столь известен, как его брат Лев Папа Римский, чья память отмечается 3 марта. Вероятно, причиной этого было название города, в котором преподобный Лев служил епископом. Город Катан ассоциируется со словами «катиться», «катать» или «скатываться», что в народных представлениях связывалось с звездами, падающими с неба. Таким образом, власть над скатывающимися звездами приписывалась святому, а увидеть падающую звезду в этот день считалось предвестником неизбежной смерти. Поэтому наши предки прониклись глубокими верованиями и в связь между небесными телами и судьбой человека. Звезды на небе считались отражением земной жизни, гаснущие звезды – символом ухода из жизни, поэтому падающие звезды воспринимались как знаки не только смерти, но и бедствия даже для целых государств. Наблюдать за ними было опасным, а метеориты и кометы, как вы знаете, часто ассоциировались с негативными событиями на Земле. Также 4 марта в Православной Церкви отмечается память князя Ярослава Мудрого, выдающегося правителя и праведного правителя Киевской Руси. Ярослав, сын крестителя Руси, великого князя Киевского Владимира Святославовича, прославился своей мудростью, способностями, именно стратегическими способностями и заботой о процветании своего государства. Ярослав Мудрый правил Киевской Русью в X-XI веках, и его правление считается золотым периодом. Он был известен не только как мудрый политик, но и как победоносный воин, который защищал границы своего государства от внешних врагов и укреплял внутреннюю стабильность. Одним из наиболее известных свершений было создание суда. Это первое было законодательное собрание на Руси, которое в свое время утвердило ряд законов и правил, регулирующие различные аспекты жизни государства. Эти законы, известные как «Русская правда», оставили глубокий след в истории правовой системы Руси и стали основой для дальнейшего развития права во всей Восточной Европе. Кроме того, Ярослав заботился о культурном и духовном развитии своего государства, поэтому он строил церкви, монастыри, приглашал известных мастеров и монахов из-за границы для улучшения архитектуры и для образования в стране. Благодаря его усилиям Киевская Русь стала одним из культурных центров Восточной Европы того времени. Что же нельзя делать 4 марта, друзья, по церковному календарю? Итак, у нас 4 марта, друзья, это понедельник, и, конечно же, рекомендуется соблюдать определенные принципы и избегать определенных действий. День у нас еще пост не начинается, но если вы желаете, то так и можно. Итак, понедельник – это первый день недели, это время, когда важно сосредоточиться на саморазвитии и на общении с близкими людьми. Избегайте сегодня пустых разговоров и траты времени на пустые занятия. Старайтесь уделить внимание тем аспектам своей жизни, которые приносят вам радость, рост и развитие.
Кроме того, этот день, понедельник, призывает нас к милосердию и состраданию. Поэтому сегодня идеальный день для оказания помощи тем, кто нуждается в вашей поддержке и во внимании. Поэтому проявляйте милосердие и доброту к окружающим. Тем самым мы с вами делаем мир лучше и наполняем его любовью и заботой. Кроме того, забывайте об отрицательных эмоциях. Кроме того, такие как зависть, ревность, злость. Стремитесь к любви, к миру, к состраданию. Это поможет создать гармоничную атмосферу в вашей жизни, а также принесет покой и благополучие в ваши отношения с окружающими людьми. Друзья, ну а прямо сейчас ставьте лайки, в комментариях напишите слово «здоровье», тогда высшие силы уберегут вас от любых напастей в вашей жизни. Итак, слово «здоровье» – это важное слово этого видео. Ну а 4 марта в народном календаре этот день имел несколько названий, каждая из которых имела свою уникальную историю и связана была с различными обычаями и обрядами. Одним из наиболее известных названий этого дня являлось Лев Катанский. Этот день связан был с памятью преподобного Льва, епископа города Катана на острове Сицилия, который ассоциировался со звездами и с предсказаниями. Кроме того, другие названия, такие как Катальщик, Катыш, Катание с гор, могут иметь и свои корни были в древних обрядах, связанные с обрядами весеннего обновления и прогнозами погоды. Поэтому в этот день наши предки особое внимание обращали на природу и пытались понять, какой же будет наступающая весна и как это повлияет на будущий урожай. Кроме того, Корнелий Катальщик, как называли этот день, также ассоциировалась с погодными народными приметами и прогнозами. Традиционно 4 марта был тем временем, когда судили об урожае, и люди обращали внимание на природу, на знаки, чтобы понять, что же их ждет в будущем. Кроме того, День Льва Катанского – это время, которое было насыщенное своими традициями и обрядами, и приносящими радость и веселье. Поэтому снег, который еще лежал в это время, для наших предков становился поводом для веселых развлечений. Люди собирались на улицах, чтобы устроить снежные баталии, поиграть в снежки или построить снеговиков. Этот замечательный способ считался, что люди таким образом зазывают весну и пытаются ее встретить с радостью и с игривостью. Кроме того, этот день ассоциируется с обновлением и с очищением, поэтому в этот день наши предки старались избавиться от старой, неподходящей обуви, чтобы освободить место для новых начинаний и возможностей. И именно этот обычай символизировал избавление от старого времени и готовность к новым вызовам и переменам. Кроме того, 4 марта у наших предков был отличный день для организации веселых мероприятий. Люди наряжались в костюмы, которые наделяли их персонажами из народных сказок или просто добавляли элементы фантазии к повседневной жизни. Хороводы – это традиционные круговые танцы, которые сопровождались песнями, музыкой, которые создавали свою интересную атмосферу веселья и общения. Кроме того, 4 марта – это тот день, который идеально подходит для того, чтобы посетить своих близких, родных, родственников или друзей. Встреча с близкими людьми, обмен впечатлениями и радостными моментами помогут создать вам теплую и приятную атмосферу, наполненную взаимопониманием и радостью. Давайте теперь еще посмотрим на определенные моменты касательно лунного календаря, что можно и чего нельзя делать. Итак, стрижка волос и проведение любых косметических процедур в этот день могут принести успех. Изменение внешнего вида может повлиять на вашу удачу, а также стоит помнить, что зависит успех не только от вашей внешности, но, конечно, от усилий и вашей решимости. Что же касательно рукоделия, включая шитье, то сегодня нет запретов на эти занятия, поэтому сегодня вы можете заниматься рукоделием в любое время.
Согласно лунному календарю, сегодняшний день не является благоприятным для посадки рассады и пересадки цветов, потому что у нас с вами убывающая фаза Луны в неплодородном знаке зодиака. Кроме того, сегодня существовало поверье о том, что выбрасывать мусор и делать уборку нельзя, так как ангелы могут наказать за это. Хотя это предание может показаться странным с точки зрения логики, для некоторых людей это все-таки имеет большое значение и влияет на ихнюю жизнь. Также сегодня благоприятное время для стрижки ногтей, также для маникюра и педикюра. Ухоженный внешний вид поможет вам повысить вашу уверенность в себе и создать, возможно, положительное впечатление на окружающих. Далее, ходить на кладбище, крестить ребенка, жениться, мыться не имеет никаких ограничений или запрета в этот день. Но все-таки старайтесь поддерживать активный образ жизни и заниматься чем-то полезным и приятным, чтобы избежать бездействия и негативных мыслей. Теперь давайте поговорим о том, что же нельзя было делать 4 марта по народным приметам, обрядам и традициям. Итак, в первую очередь нельзя в этот день было стричь детей. Иначе это могло принести определенные негативные последствия. После стрижки ребенок может начать сильно болеть, а его способность к усвоению знаний может быть снижена из-за ухудшения памяти. Обращаем на это внимание. Поэтому стричь маленьких детей 4 марта точно не стоит. Еще одним запретом этого дня является то, что не стоит смотреть на падающие звезды. Это может привести к несчастью, так как звезды, которые падают в этот день, предвещают смерть человека. Также есть еще один запрет о том, чтобы замужние женщины не стояли под открытым небом. Дело в том, что в этот день дух льва-катальщика может явиться и привлечь женщину к себе, постепенно вытесняя из ее жизни ее законного супруга. Поэтому все-таки подумайте, стоит ли вам делать такое. Кроме того, в этот день стоит избегать простуды. Почему? Потому что в этот день надо обязательно смотреть за своим здоровьем, быть очень внимательными и осторожными, потому что это может быть опасно для вашего здоровья. Также в этот день не стоит начинать что-либо новое. Все начинания, которые вы начнете в этот день, обречены на неудачу. Независимо от того, насколько старательно вы будете работать над своими проектами, всегда будут появляться преграды на пути их выполнения. Хотя это может быть и для вас суеверным, но наши предки знали в толк в народных приметах, в традициях и в обрядах. Также сегодня не стоит давать обеты и какие-либо обещания, а также клятвы, потому что вам будет их трудно выполнить. Даже если вы будете стараться изо всех сил, ваши усилия могут столкнуться с неожиданными препятствиями, делая выполнение обещаний просто-навсего невозможным. Поэтому избегайте брать на себя какие-либо обязательства в этот день. Также нельзя в этот день надевать старую обувь, иначе это приведет к тому, что вы привлечете бедность в свой дом. Вообще старая изношенная обувь может стать символом неудач, нестабильности, поэтому носить ее в такой день – это пригласить беды и невзгоды в свою жизнь. Поэтому рекомендуем избавиться от старой обуви, чтобы избавиться от проблем и жить в достатке. Также в этот день не рекомендуется женщинам завивать волосы, так как это может привести к распространению сплетен и клеветы. Дело в том, что завитые волосы ассоциируются с петлей, которая привлекает негативное внимание и разговоры. Но для того, чтобы избежать сплетен, лучше воздержаться от завивания волос в этот день. А вот мужчинам в этот день не следует стричь бороду. Это считается плохим знаком, который предвещает убытки и лишние траты. Поэтому подумайте, стоит ли вам проводить такую процедуру. Также в этот день не стоит греметь ведрами и посуду. Дело в том, что таким образом вы можете привлечь к себе мелкие какие-то лишние хлопоты и бесполезную суету. Стоит ли вам это делать? Точно нет.
Также в этот день не стоит вытираться и свежим полотенцем. Считается, что неиспользованное полотенце может привлечь к себе болезни кожи, вызывая различные дерматиты, прыщи и другие кожные заболевания. Так что подумайте об этом. Кроме того, в этот день не стоит целовать новорожденного матерью. Считается, что таким образом через поцелуй именно в этот день передастся ребенку судьба матери. Поэтому подумайте о том, стоит ли вам это делать, потому что у каждого женщины своя судьба, и не всегда она радостная и прекрасная. Ну а люди, рожденные 4 марта, обладают особым вниманием к окружающей среде и тем, кто находится в нужде. Они обладают ярко выраженной чувствительностью к страданиям других и стремятся сделать мир лучше для всех. Эти люди готовы оказывать помощь и поддержку тем, кто в них нуждается, часто выступая в роли защитников и заступников за слабых и уязвимых. И камень, который им подходит, это александрит. Как вы знаете, он славится своей способностью менять цвет в зависимости от источника освещения. Также это уникальный камень, который символизирует гармонию, баланс. Его способность меняться отражает многогранность характера и потенциала тех, кто его носит. Друзья, вот такой у нас с вами день 4 марта по народным приметам и по церковному календарю. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео, в комментарии обязательно напишите слово «здоровье», пусть высшие силы уберегут вас от любых напастей, от проблем. Но прямо сейчас на экране, друзья, вы видите 2 всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.